Мои дорогие, доброе утро, Ирзик Хелшин. С вами снова Лейла. Друзья, я вчера легла рано, но я проснулась все-таки поздно. Так, смотрите, все кавказцы показывают, как цветут у них деревья. Ну и я одна из них буду показывать. Покажу вам сегодня, как зацвела моя черешня. Посмотрите, как огромная черешня, она у нас зацвела. Мы, конечно, очень рады, когда это дерево цветет, и хотим, надеемся, что оно все-таки у нас подольше сохранится. Хотя оно, как видите, половина дерева от него уже как нету. Причем почти половина. Это огромная ветка. Это не просто веточку оттуда, а прям вот почти пол дерева. Такое огромное раскидистое дерево было. Ну вот так вот. Я вам еще раз напомню, это дерево сажал мой муж. Эту черешню и вон ту в углу, которая черешня, которая тоже цветет, посадил мой муж еще при жизни. Ну, при жизни глупо сказать. И мы очень хотим, чтобы эти деревья все-таки сохранились. Вот эта черешня, которая вот половинка отлетела от нее, эта черешня очень хорошо плодоносит. Та нет, на той бывает мало ягодок, а на этой очень много. Но в прошлом году из-за того, что побил град, их было мало, конечно. Также зацвела у меня груша. Обе груши вот такие вот зацвели, очень цветут. Ну, зацветают даже, не зацвели, а зацветают. Тут тоже очень много цветов. И в прошлом году также было обсыпано, но градом побило, там несколько груш только было. Так, на айве уже начинают появляться там бутончики. На яблоке уже бутончики появляются. И да, друзья, я вам хотела показать цветущие свои тюльпанчики. Вот, смотрите. Так, мне кто-то писал, что в разброс некрасиво. Было бы красиво, если бы посадить один в ряд. Друзья, у меня вот раньше тюльпаны перед этим свои, это я покупные в этом году посадила, росли в два ряда. Мне что-то не нравилось. Я решила вот так вот их посадить, типа букетами, пучками как бы. Вот они у меня посажены в корзинку по 6, по 9 штук, по 7 штук. Вот видите, здесь 5 вообще вот. Это у меня там корзинка из-под овощей. И там посажены вот так вот тюльпаны. Там 6. Вот тут вот 6. Ну вот видите, вот тут вот побольше. 9 штук даже в одной корзинке. Видите, вот так вот. Не знаю, мне так захотелось в этом году посадить именно не в ряд, а вот так вот. Как бы кучкой. И так, мне надо будет здесь прополоть все. И вот тут вот эти вот красные штучки растут. Вот я не знаю, как называется. Вот. Это кустарник становится зеленым, огромным. Какие-то белые цветочки на нем появляются. Когда здесь не было забора, он у меня, этот кустарник, рос по забору. Еще давно-давно. И вы знаете, я борюсь с этим кустарником лет, наверное, 10. И не могу от него избавиться. У него такие корни по всему участку, видите, идут. И, ну, я не хочу этот кустарник, он мне просто не нужен, но избавиться от него не могу. И вот видите, везде сейчас он вырос, тут надо тоже прополоть его, убрать. Так, розочка, как видите, ожила это. Не знаю, вот то, что подсаженные, вроде бы раз, два, три, а где четвертая? А, четвертая вот. Две вижу, что хорошо прижились. На этой еще пока нет почек. И это что-то меня, не знаю, скорее всего, она не прижилась. Ну, а две точно прижились. Видите, не знаю, вот, но не идет мне роза, не идет. Не могу сказать, что это такое. Каждый год подсаживаю. И кроме этих двух роз у меня почему-то не выживают розы. Ну, посмотрим, что будет в этом году. Желтые тюльпаны. Я очень люблю желтые тюльпаны, друзья. Видите, как хорошо. Опять солнышко выскочило чуть-чуть. Скрылось и опять выскочило. Да и красненькие, красивые. Вообще все цветы красивые. Значит, по-моему, желтых у меня очень много, по-моему, получилось. Ну ладно, как есть. А в том палисаднике у меня тюльпаны все-таки погибли, потому что зимой стекала туда вода постоянно, видимо, они замерзли. Надо будет делать там бордюрчик. Ну все,
все, друзья, гортензия, вон, видите, петуньи, говорю, пионы, видите, как они бы уже давно большими кустами были бы. Вот раньше, они просто у меня посажены там давно сидят. Надо будет их осенью пересадить из тени все-таки куда-нибудь более светлое место. Потому что тень для них губительна. Они не цветут даже из-за тени. Они у меня там сидели, когда не было этого дома, этого забора. Это давнишние посадки пион. Это даже пионы, которые мы привезли из того села, где мы раньше жили. И мы там их посадили. Они вот сидят. Там было 9 кустов. Их 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 осталось. Один мы пересадили. Вот так вот, друзья. Ладно, сегодня такое лирическое отступление сегодня. Цветы все-таки успокаивают, очень успокаивают. Какие бы они ни были, розы, тюльпаны, без разницы, а успокаивают. Так, друзья, вышла покормить, посмотреть, что им тут нужно. Водичку надо подлить, одна выскочила. Мои некоторые подписчики любят мои цыплят, чтобы я показывала. Через клетку, конечно, не очень-то видно. Так. Вот мой перевертыш, как я его называю, кучерявый. Такой один цыпленок у меня среди них. А у этого так интересно, прямо тоже эта кучерявость. Немножечко, я не знаю, вы заметили, нет? Немножко такая кучерявость. Вообще я люблю за птичками наблюдать. Конечно, шумно. Это цыплята, как вы знаете, которых я вывела из своих... от яиц, от своих кур. Из яиц от своих кур. Так, иногда забываю слова, что говорить. Так, видите, вот это вот практически все петушки. Ну, я их просто отделила так. Тут почти нет курочек. Не знаю, к чему это так. Но говорят, когда яйцо заостренное к низу, получаются петушки. Ну, я не разбирала, я положила любой, мне без разницы. Просто когда бывает больше курочек резать же не хочется, а петушков не жалко. Как вырастет, им будет как 5-6 месяцев. В прошлом году даже 5 месяцев не было, когда я уже резала своих, вернее, не я резала, конечно, я всегда это говорю. Потом меня переспрашивают, а вы сами режете? Когда Ибрагим их у меня резал. Короче, вот так вот, друзья. Так, значит, что по огороду? Лучок вон проскакивает, я его сажала, показывала вам. Это в палисаднике, тут не в огороде, а в палисаднике. В огороде сегодня не буду снимать, потому что у меня поступил заказ. Ну, разорались. У меня поступил заказ снова на жаркое. Помните, я вам говорила, что мне заказывали жаркое, а у меня не было мяса. Так что у меня сегодня на заказ на вечер жаркое. Послала Ибрагима за мясом, чтобы он купил мне мясо. И мне нужно еще доделать пельмени. Доделаю пельмени, потом буду делать жаркое. Время есть. И, наверное, что-нибудь, не знаю, что-то и для себя на ужин. Там посмотрим по ходу, что буду делать на ужин. Ну, петухи разорались. Так, значит, вот тут вот я уже сегодня посадила. Так, с какой стороны ставить, чтобы тени не было. Редисочку 4 рядочка подсадила, вот, друзья. Она более поздняя. Там у меня уже взошло, я вам потом покажу. Взошла, в том огороде уже зашла редисочка. А здесь я сегодня посадила. И все нормально. Вот так вот, друзья. Ну все, пошла сначала быстро сделаю пельмени. Не буду снимать, быстренько сделаю, чтобы долго не задерживаться. То этот заказ я затянула все-таки. Пельмени с мантами был у меня заказ. Манты уже давно готовы, а пельмени не сделала. Так что быстренько сделаю пельмени. А вот когда буду жаркое, я к вам подсоединюсь. И будем делать вместе с вами жаркое. Так, ну и вот, друзья, займемся теперь нашим жаркоем. Так. Значит, надо будет срезать вот эту вот часть. Я мясо помыла и обсушила.
Пока тушится наше мясо, вот так вот подготовили мы пока морковку и лук. И теперь я буду готовить картофель. Подготовлю. Так, и вот так вот нарезанную картошку, друзья, мы будем обжаривать в горячей сковороде. Значит, это будет жаркое. Потом вместе соединим. Это уже на второй раз. Так, вот так вот обжарилась картошка. Теперь мы ее вынимаем. Так, и, друзья, теперь мы должны добавить сюда лук жаркий. Мясо уже обжарилось. Картошка, как видите, тоже жарится. Так, в жаркое обычно добавляют болгарку еще и помидоры, но заказчики не захотели, чтобы в жарком была болгарка, друзья. Поэтому здесь ее не будет. Мы на медленном огне, пока сок не выпарится, обжаривали мясо. И потом вот так вот добавили крупными кусочками морковку и лук. Вот так вот, друзья, видите, одновременно у меня жарится и картофель, и вот такое вот жаркое рагу, как хотите, так его и называйте. Как я повторилась, сюда нужно было бы добавить еще болгарский перец, как только потушится морковка и лук. Бывает очень вкусно, что-то не фокусируется у меня. Друзья, и вот видите, вот так вот, вот как немножко обжарится лук с морковкой, ну, до полуготовности примерно, нужно было сюда закинуть еще болгарку. Вот так как болгарку не хотят мои клиенты, ее здесь не будет. Значит, я сейчас немножечко прикрою крышкой и потушу овощи с мясом. Мясо, как видите, хорошенечко обжарилось. Сок оттуда ушел. Так, картофель тоже жарится. Ну, все в процессе у меня, друзья. Как видите, вот это уже готовое. Будем скоро соединять блюдо. И, друзья, одновременно, параллельно у меня идет и приготовление пирога для нас, сладкого пирога. Помните, у меня было тесто замороженное, значит, я его разморозила. Я даже не собиралась, если честно, его не размораживать, не сегодня печь, но, оказывается, мы не очень тщательно накрыли крышкой, не очень тщательно закрыли холодильник. Так, друзья, у меня не было повидла. Но у меня было варенье из алычи. Правда, было с косточкой, но я косточки вынула и добавила и намазала сюда. Вот. И чуть-чуть побольше получилось у меня. И сделала, и насыпала еще орех туда. Так, сейчас мы его будем нарезать, как в прошлый раз. И сегодня тоже будет у нас, друзья, пирог. Жидковатое варенье вытекает, но ничего.
раз кислое варенье из алычи и сладкое тесто. Это как раз будет то, что нужно. Когда пирог чуть-чуть с кислинкой, он все-таки же вкусный. Так, Ибрашка вчера, Ибрагим, как только я пекла лепешки, захотел лепешки. Мы сделали с картошкой лепешки. Сегодня увидел, что я делаю жаркое, тоже хочет жаркое. Но для жаркого у меня сейчас нет размороженного мяса. Ну, просто у меня есть, друзья, грудинка. Когда-то я ее мариновала, если вы помните. Так, вытащила ее из холодильника немножко. Ну, по кусочку нам хватит, ладно. Потому что мясо не успеет у меня прожариться. Я хотела, если честно, сегодня манты нам на ужин. Но он увидел обжаренную картошку по-деревенски и очень ее захотел. Поэтому будем сейчас обжаривать для себя. Я уже сейчас, конечно, сначала отправлю заказ. Хочу пораньше его отправить, часов 6, чтобы отправить ему заказ и спокойно приготовить нам ужин. Потому что вчера, друзья, я ела стоя, вы не поверите. Вчера ифтар мой был стоя. Так, ну, включусь и расскажу вам, чтобы меня было видно. Дело в том, что вчера без 27 же только было, когда, друзья, я отправила свой заказ. И я уже не успевала. Ну, сделала я немножко лепешки, конечно, сделала, но полностью не успевала. Сами понимаете, что 4 парня в доме, для них все-таки надо много. Супа не захотели, а только лепешки. Суп у меня был. И пирог буду только один сегодня печь. И вы не поверите, я стоя вчера разговлялась. Просто не успевала, потому что сразу не успела им сразу испечь много лепешек. Прямо со сковороды они намазывали маслом и так ели, потому что они с работы, уставшие. И вот так вот стоя я и поела. Потом, правда, села, выпила чаю, посидела, вообще расслабилась. Прочитала, начала читать ваши комментарии, начала на них отвечать. И повторюсь еще раз, это было очень приятно, большое вам спасибо. Даже я настолько растрогалась вчера, что, не знаю, вообще больше ничего делать не хотелось. Так мне приятно были ваши все комментарии. Огромное вам спасибо. Я вам безмерно благодарна. И, друзья, я благодарна новым подписчикам, которые у меня каждый день подписываются. Добро пожаловать на мой канал, если вы сейчас смотрите. И я надеюсь, вам будет со мной интересно. Я надеюсь, мы еще будем долго вместе. И, друзья, пишите, что бы вы хотели, чтобы я там рассказала. Уже я даже не знаю уже, о чем говорить просто с вами. Может быть, интересуют какие-то темы, может, хотите что-то, чтобы я показала, может, спросите, может, вы хотите узнать, я умею, может быть, я не умею, но мы вместе попробуем. Так что вот так вот, друзья. Все, теперь надо мне вынимать картошечку, потому что она уже готова. Так, наверное, эту я переложу пока. Смотрите, какие она аппетитная. Конечно, Ибрагим захочет.
мясо. Вот так вот, мои друзья, и проходят мои дни, мой месяц Рамадан. И мне сегодня моя подписчица Галя говорит, ну, насчет Рамадана, насчет того, что я держу уразу и что я делаю заказы, особенно заказы готовой продукции. Она говорит, может быть, действительно даже это тоже для тебя какое-то испытание. Я почти кричу, потому что обычно говорят, что плохо слышно с моего телефона. Не знаю, заказывали микрофон, пока того микрофона, что мы заказывали, нет. Ждем, что пока поступит этот микрофон для нас. У нас в республике нет, его купить негде. И Галя говорит, что для тебя это все-таки, наверное, еще большее испытание, проверка на прочность, чтобы готовя готовую кухню, готовя еду, что ты преодолеваешь искушение попробовать это все-таки. Ну, не знаю, может быть, с какой-то стороны и будет что-то мне в плюс. Будем на это надеяться, если даст Аллах. Так, я еще не перчила, не солила. Теперь немножко пусть потушится, друзья, пока я отключусь. Так, друзья, и все-таки мне разрешили добавить помидоры. Болгарку, говорят, не надо, но помидоры можно. Так что у меня есть замолоченные помидоры, черри целиком. Я их вот так вот целиком и закину сюда. Теперь поперчу, посолю и все остальное. Так, ну и вот, друзья, теперь мы сюда переложим картошку уже. Я ее посолила чуть-чуть отдельно. Казанок, конечно, у меня не очень-то большой. Не знаю, что получится из этого. Ну, ничего. Должно получиться вкусно, по крайней мере. Бедный Ибрагим весь и зашелся у меня с слюной. Говорит, такие запахи, мам. Что ты со мной делаешь? Так, сейчас добавлю буквально капельку воды. Так, чтобы немножко вот ароматы вместе соединились и перетомились. Ну, капельку было сказано, конечно, да, но вот чуть-чуть. Вот так. Нарезала я чесночок мелко-мелко и тоже добавлю чесночок. Теперь буквально минуты 3-4 потомиться, потому что и картошка готова, и мясо готово. И потом будем запаковывать. Сегодня я укладываюсь вовремя. Так, друзья, и теперь мы добавим сюда зеленый лук и зелень. Не знаю, картошка, по-моему, надо было мне ее чуть-чуть недоваренную снять. Вернее, не прожаренную. Картошка переваривается сильно. Боюсь превратиться в кашу. Так, не буду трогать ее пока. Пускай обжаривается. Вернее, тушится немножко, чтобы запахи переженились. Так, друзья, я переложила сюда в это блюдо. Вот такое вот жаркое. Видите, если присыпать зеленью, это очень вкусно, очень аппетитно. Готовьте. Главное, туда еще бы болгарочку, да и помидоров можно было бы побольше. Но запах действительно обалденный.
Сейчас я буду в контейнеры накладывать и запаковывать. Минут через 5 уже будет такси. Мы вызвали. Так, блюдо готово. Вот заказ был готов, такси ждет. И отправляем. Чуть-чуть, конечно, переваривать картофель, но нечего. Цветок туда хочется не положить. Так, все, уйди, не мешай теперь. Так, друзья, если вдруг появится музыка, то мне Ибрагим монтирует тут ролик. У меня и посуда моется одновременно, и теперь хочу также, потому что Ибрагим захотел пожарить картошку тоже по-деревенски, но не стала рифленым ножом, а просто так. Нам сойдет. Времени просто в обрез. Поставила на улице на плите варить манты. Теперь пока будет обжариваться картошка, и грудинку тоже обжарим. Ну и такой будет у нас сегодня ифтар. Так, у меня есть еще 20 минут времени, все уложусь как раз. Все, теперь картошку буду сварить. Манты поставила. Сейчас буду мыть посуду.